Вітаю вас, народному артисту України Роману Балаяну. Цього року 70. Сьогодні він з нами. Роман Балаян кінорежисер, сценарист, продюсер. Відзняв 11 фільмів, серед яких Каштанка, Бірюк, Польоти у вісні та на яву, бережи мене, мій талісмане» та інші. Зараз працює над фільмом Ангел-охоронець. Ми знімаємо нашу програму у дні вашого ювілею. І я хотів би, щоб ми е зробили проміжкові підсумки, що вдалося за цей період. Все впереді. Але що б хотілося б відзначити? Тобто, що справді вдалося? От, з того, про що мріялося, що планувалося. Я не знаю, вдалося ли мені в кіно або в іскусстві, але я думаю, що життя я прожив достойно. У мене немає Перед прожитими роками є поступки, але немає проступків. Але що все-таки говорити про художника, ви якось сказали, що режисер це не професія, це доля. От В цьому сенсі. Я думаю, что я в своих фильмах всегда снимал одно и то же, одного и того же человека. Мой герой один и тот же, и мысли одни и те же, в разных местах, при разных обстоятельствах. Это интеллигентный человек, тот настоящий, понимаете, озабоченный, что в мире, как он в мире, куда идем, зачем пришли, понимаете? Це треба розуміти таким чином, що цією людиною завжди є ви. Да, естественно. я когда в полетах на московском киноклубе говорил, что это я, он замечательный человек, одна женщина вскочила, ей не давали слова, говорят, вот вы сказали, что он замечательный, да? Я говорю, да, да, мне фильм очень нравится, но вы не правы, он подонок, это мой зять, я его узнал, он бросил мою дочь с двумя детьми. Бабоньки, милые, дорогие, через три дня 40 лет дурак дураков. Кому из вас прислониться? К телеграфному столбу! Роман Игоргенович, вы не працювали из видатными актерами, великими артистами. Можете штрихи до портрета? Вот скажи мне, что взять Олег Янковский. Один из самых порядочных и аристократичных артистов, которые я когда-либо встречал. Это аристократ, не только внешне, по духу, по отношению к людям, по отношению к самому себе. Людмила Гурченко, что? Стихийное явление. Такое не бывает. Это неповторимо и невосполнимо. Микита Михалков. Гениальный артист, потрясающий режиссер. По крайней мере, первые его пять фильмов, дай бог, чтобы у кого-то были. Сейчас он занят какими-то... Ну, идеологическими этими, я категорически не согласен. Все мне говорят, ну как же ты с ним продолжаешь дружить? Ребята, я дружу с человеком. Мне очень нравится творчество Булата Джавы. Вы работали с ним. Булата Куджава как? Гений. Абсолютный. Вот если бы я начинал сначала, uh -huh. я бы, был бы хотел бы быть таким человеком, таким поэтом, как Булата Джава. Кто еще остался э, у вашей памяти, кого я не назвал, да, но я понимаю, что всех перераховать невозможно. конечно. Олег. Олег Табаков, да. Замечательный, истинно русский артист. Скоморох. Клоун. Он площадной артист, он ведь актер-актер, он не может нормально славу сказать. Он обязательно должен его как так произнести. Я в полетах его ломал всячески. В Каштанге этого не надо было делать, потому что он один там. Но я его ломал, да. Я говорю, Олеж, «А, а, а, Лелик мой, бытовой, бытовая интонация, бытовая интонация. Ну зачем? Бытовая интонация, да. Актер, актерыч. Мы договаривались с вами работать, а не валять дурака. От ви працювали з такими акторами. кожен зірка, кожен індивідуальність, кожен велика особистість. І ви все-таки добивалися того, чого ви хотіли. Маленький тренінг або кілька просто порад. Як же можна режисеру керувати отакою командою і добиватися того, чого ти хочеш? Це благодаря тому, що у мене є метод такий. Если ты видишь, что приглашенный тобой артист очень талант и талантливее, чем ты, ты немедленно должен доказать, это вот тоже входит в что ты гораздо умнее. А если он умный, есть такие, такие артисты, умничие и умные, ты должен доказать, что ты талантлив. Старик, слушайся меня. Если ты этим обладаешь, они все твои. Мне не приходилось труда командовать или что-то. Они, наоборот, меня любят и мечтали в каждом моем фильме сниматься. Но это хитрость воспитателя детского садика, которая или который ведет себя так, что дети думают, что это все они сами придумывают. Если ты этим обладаешь, то есть не ущемляешь, а якобы твой гипноз лечебный они не видят, думают, что это сами они, сами они, сами. И поэтому они твои друзья навек. Був цікавий момент, його здається, приписують Параджану. Він говорив, що не прогавте найцікавіше. От як ви відчуваєте, якщо озираючись назад, було у вашому житті таке, щоб ви щось прогавили? Безусловно. Я так одразу не можу. Дуже много. Очень... Я, Я пройшов мимо дуже многого хорошого і в людському отношения, і в фактажному. И визуальном, и в слуховом. Ну и что же, это жизнь, да. Зато есть сожаление, вот это и есть. Это и есть человек. У Толстого э, герои монологичные. Вот изначально знаешь, что он хорош, и будет хорош до снять. У Достоевского, вот он про замечательный пастор, потом какой-то гаденыш. Вечер он вообще черт знает что сделал, и потом еще и кается. И это все его величество человека. Я принимаю. Почему я отношусь нормально к людям? В общем, по-доброму, ко всему почти. Потому что я понимаю, что это все человек. Я не люблю черно-белые мышления. Вот в чем вопрос. А что такое вашему разумению счастье? Счастье, когда тебе удалось прожить так, как ты бы хотел, а не так, как тебе диктуют обстоятельства. Вам удалось это? Наполовину. То есть еще куда развиваться. И отже, что нужно делать для того, чтобы достигнуть своей любой мети? Надо верить себе и быть принципиальным.